Всем привет! История такая. Свист под капотом у меня просто на холодную, на горячую, без разницы. Машина двенашка. Сразу скидываю ремень генератора, свист остается. Лезу в ГРМ. В ГРМ смотрю, все новое. В ГРМ абсолютно. Ролики шкивые все новые. Помпа все новое, менялась 5000 назад. Ну, думаю, ролики. Смазываю ролики, там достаю. Нифига, свист не уходит. Меняю на приоровские их, просто для проверки. Нацепил, они там немножко не подходят, но не факт, не суть. Поменял на приоровский, свист остается. Собираем все обратно, помпа новая, тоже без люфтов, без ничего выйти она не может. Причина была в датчике коленвала. Из-за того, что датчик коленвала менял я, когда он у меня сломался, ивонный носик стоял близко к шкиву, к зубу. И за счет этого он свистел. Поменял новый датчик, зазор стал чуть больше. Все, свист пропал. Всем удачи, всем мира, всем добра.